поле вьюга заверуха, в трех верстах гудит война. На печи в избе старуха, дед хозяин у окна. Рвутся мины, звук знакомый отзывается в спине. Это значит Теркин дома, Теркин снова на войне. А старик как будто ухом по привычке не ведет. Перелет, лежи, старуха, ну или скажет, недолет. На печи, забившись в угол, та следит из-под тишка с уважительным испугом за повадкой старика. С кем жила, не уважала, с кем бронилась на печи, от кого всегда держала по хозяйству все ключи. А старик, одевший шубу и в очках подсек к столу, как от клюквы кривит губы, точь старую пилу. Ад не режет, точишь, точишь, не берет, ну что ты хочешь? Теркин встал, а может, дед, у нее разводу нет, сам пилу берет, а ну-ка, и в руках его пила, точно поднятая щука острой спинкой повела. Повела, повисла кротко. Теркин щурится. Ну вот, поищи-ка, дед, разводку, мы ей сделаем развод. Поглядеть, и то отрадно. Завалящая пила, так-то ладно, так-то складно у него в руках прошла. Обернулась и готова. На-ка, дед, бери, смотри, будет резать лучше новый. Зря инструмент, не кори. И хозяин виновата, у бойца берет пилу. А вот что значит мы, солдаты, ставит бережно в углу. А старуха, стар годами, слаб глазами мой солдат, поглядел бы, что с часами, с той войны еще стоят. Снял часы, глядит, машина, точно мельница в пыли. Паутинами пружины пауки заволокли. Их повесил в хате новой дед-солдат давным-давно. На стене простой сосновой так и светится пятно. Осмотрев часы детально, все ж часы, а не пила, мастер тихо и печально просвистел. Плохие дела. Но куда ты шильцем сунул, что-то высмотрел в пыли? Внутрь куда-то дунул, плюнул, что ты думаешь? Пошли! Крутит стрелку, ставит пятый час-другой вперед-назад. Вот что значит мы, солдаты! Эх, ой, прослезился дед-солдат. Дед растроган, а старуха, отслонив ладонью ухо, с печки слушает. Идут. Ну и парень, ну и шут. Удивляется. А парень услужить еще не прочь. Может, сало надо жарить? Так опять могу помочь. Тут старуха застонала. Сало, сало, где ж там сало? Теркин. Бабка, сало здесь. Не был немец, значит, есть. И добавил, выжидая, глядя под ноги себе. Хочешь, бабка, угадаю, где лежит оно в избе? Бабка охнула тревожно, завозилась на печи. Бог с тобою, разве ж можно? Помолчи уж, помолчи. А хозяин плутовато гостя подлокоть тишком. Вот что значит мы, солдаты. А ведь сало под замком. Ключ старуха долго шарит, лезет с печки, сало жарит. И страдая до конца, разбивая два яйца. Эх, яичница, закуски нет полезней и прочней. Полагается по-русски выпить чарку перед ней. Полагается по-русски выпить чарку перед ней. Фух, ну, хозяин, понемножку, по одной, как на войне. Это доктор на дорожку для здоровья выдал мне. Отвинтил у фляги крышку. Пей, отец, не будет лишку. Поперхнулся дед-солдат, подтянулся. Виноват. Крошку хлебушка понюхал, пожевал и сразу сыт. А боец, тряхнув над ухом, той флягой говорит. Рассуждая так ли, сяк ли, все равно такую каплей не согреть бойца в бою. Будьте живы, пейте. Пью. Без глотка, товарищ, песню не заваришь. Так давай по маленькой хлебнем, бом-бом. Выпьем за писавших, выпьем за снимавших, выпьем за шагавших под огнем.
И сидят они по-братски за столом плечом к плечу. Разговор ведут солдатский, дружно спорят горячо. Дед кипит. Позволь, товарищ, что ты валенки мне хвалишь? Разреши-ка доложить. А хороши. А где сушить? Не просушишь их, землянки, нет. Ты дай-ка мне сапог, да суконную портянку дай ты мне. Тогда я бог. Снова где-то на задворках мерзлый грунт боднул снаряд. Как ни в чем, Василий Теркин. Как ни в чем, старик-солдат. Есть штуки в жизни нашей. Дед расхвастался. Пустяк. Нам осколки даже в кашу попадались. Точно так. Попадет, откинешь ложкой, а в тебя так и мертвец. Но не знали вы бомбежки, я скажу тебе, отец. А это верно. А тут наука. Тут напротив не попрешь. Ну а скажешь, простая штука есть у вас? Какая? Вож. И макая в сало коркой, продолжая ровно есть, улыбнулся вроде Теркин и сказал: частично есть. Значит, есть. Тогда ты воин. И рассуждать со мной достоин. Ты солдат, хотя и млад, но солдат солдату брат. И скажи мне откровенно, да не в шутку, а всерьез, и с точки зрения военной отвечай на мой вопрос. Отвечай. Побьем мы немца? Или, может, не побьем? Погоди, отец. Наемся, закушу, скажу потом. Ел он долго, но не жадно. Отдавал закуски честь. Так-то ладно, так-то складно. Поглядишь, захочешь есть. Всю зачистил сковородку, встал, как будто бы подрос. И платочек к подбородку ровно сложенный поднес. Отряхнул опрятно руки, и как долг велит в дому, поклонился и старухе, и солдату самому. Молча в путь запоясался, осмотрелся, все ли тут. Честь по чести распрощался. Но на часы взглянул. Идут, все припомнил, все проверил, подогнал, и под конец он вздохнул у самой двери и сказал: «Побьем, отец!» В поле вьюга заверуха, в трех верстах гремит война. Напищи в избе, старуха, дед хозяину окна. В глубине родной России против ветра грудь вперед. По снегам идет Василий, Теркин немца бить идет.